Я не, да, я да. Встречал... Оператор. Тем не менее. Оператор. Оператор да, да, нет. Нет. А... Повестку вот такую мне прислать не могут потому, что, что я не военно обязан. А моего дела нет в этом военкомате, где 10 лет не проживаю, где 10 лет не прописан. И туда э, звонок из, из этого инкомата моим родителям, где я тоже не проживаю, 20.00, да, вот вечером, в нерабочее время звонок. Ваш сын, у Алексей по полиции Владимирович, да, наш сын. Я молчу, а он записался добровольцем в Арфу. Пускай дайте, во-первых, номер телефона его, и пускай приедет за пару дней. Говорит, говорит, извините, он не проживает здесь, у него здесь нет, он не прописан здесь. Ищите его по месту прописки как да? Вот, я прописан в городе Киеве, у меня оболонки. Если бы это э, была какая-то шутка или там э, телефонный розыгрыш, да? Но когда человек говорит, я такой-то, такой-то, заместитель комиссара, Ленинградского районного военного комиссариата, а потом сегодня утром еще звонили, так все-таки дайте номер телефона вашего сына, то это, конечно же, не шутка, это театр. Да. Можно это добавить? Немного, да? Да? То есть а -а -а. это страна, в которой прекращен, прекращен и уже больше не существует закон, как регулятор жизни. Есть какие-то задания, которые исполняют военные люди, для чего? Для того, чтобы всех журналистов, которые имеют хоть чуть-чуть политического -чуть мышления и осмеливаются задавать неудобные вопросы власти, этих журналистов необходимо срочно задавить. Самый легальный способ – отправить в аду, а там по дороге что-то случилось, почему-то колесо лопнуло, 4, и автобус 8 раз перевернулся, мало ли, да? Вот такое. Да, ситуация. я как хотел... Но, Получается, он уже и... набрал вашего родителя. Э, не да, безусловно. Да. То есть, возмутило что? Возмутило не то, что, например, военнообязанному приходит повестка. Да. Вот человек военнообязан. Просто вопрос, что это как? Нормально. Почему ему приходит повестка, если у нас нет мобилизации? Вчерашнее заявление, лысинка, что У нас что, нет военных действий. Что кстати. у нас нет военных действий. Раз, и у нас не будет четвертой мобилизации. Уже все как бы утихает. Мобилизация не нужна. Но тем не менее приходит повестка. Хорошо, это военно-обязанный человек. Но. То есть я не презираю долг, законный долг отдать родине, ни в коем случае. В военное время я водитель ЗИЛ-131, и я буду выполнять свою профессию да? в военное время, но и войны нет. Но что здесь происходит? Циничная ложь. Официальный человек в погонах, офицер звонит и говорит, что я написал заявление, что хочу добровольцем в АТО. Это говорят, говорят в нерабочее время. Мои родители. В принципе, и это и Это Заступник да. комиссара навряд ли шукает простого э, вискового заповедника. Да. Ну, да. вот да. раз, да. да. Если находят 8 часов вечера в городе, где они проживают 10 лет, телефон моих родителей, то ищут именно меня, а не просто в Важный момент добавить, и... что вот оператор, к которому непосредственно а пришло, не меня зовут Андрей Павловский, я руководитель департамента журналистских расследований. Вот оператору пришло оператор не пошел, поехал сюда, и тем временем, пока мы ехали сюда, позвонили ему из военкомата, и на вопрос, он был в Бородянском районе, проживает, ему он спросил, а кому еще пришло? Он говорит, пришла только тебе повестка, причем позвонили с области, по тебе одному. Он говорит, я не знаю, что ты сделал, причем парень вообще учится в институте, и у него военная карта. Он говорит, я не знаю, что ты сделал, но по тебе звонят из области. Поэтому будь любезен, собирай все, которые у тебя есть документы, и приезжай быстрее сюда, и будем что-то решать. Он говорит, потому что я такого сам еще не видел. Этот разговор был записанный как бы он будет нами опубликован, но сам факт того, что сам военкомат и он представляет свою фамилию и когда у него спрашивают, он даже не хотя это называют он понимает, что его пишут, он понимает, что ему неудобно, он это озвучивает и понимает и сам же говорит, что он такого и не видит, чем это происходит. Мы считаем, что это просто давление, в принципе, на нас, ну знаете, как просто всячески списать. Ну, да. А там уже никто не найдет. Ну вот мне кажется, ну как вам сказать, не страшно. Мы будем заниматься тем, чем мы занимаемся, чем мы занимаемся дальше, будем заниматься расследованием, будем снимать материалы, еще больше и, и да, будем, будем давать еще более будем, неудобнее. будем стараться и. находить правду там, где она Бо есть. В нет где независимых журналистов, о чем мы говорили, а, вы сказали, а вы, вы сказали, что я за... да. Ну, так я уже 20 лет журналист. Да, еще одна, один момент, я не вижу память сейчас не скажу. Вот, честно говоря, огромное такое переживание, боль за нашу страну. Куда движется наша страна? что мы скатываемся в какую-то совершенно низкую диктатуру. Фашист. Мы, может быть, уже граничим действительно с какими-то фашистскими методами, да? когда человека абсолютно незаконно, официальные органы, пользуются погонами, пытаются отправить в зону боевых действий для да? Кутепов Алексей Владимирович